Небольшой лайфхак на Куб 204. Сиденье гремит. А гремит оно из-за того, что вот этот болт упирается вот в замок. Вот уже набил. Сейчас чуть-чуть болт отпилю и посмотрим. Как... Ну вот отпилил болтик. Надел еще шланг, разрезал клочочек. Вот тут как раз он по диаметру будет, потому что вниз-то она стучать перестала, а вверх самим крюком все равно грем будет. Все, никаких стуков нет.